у которых хватит смелости выполнить эту работу. Тем, кто на моем канале больше 2 лет, не раньше, по крайней мере, эти люди уже знают, к кому обращаются, для чего. В средние века было разделение в то есть в средневековых гримуарах очень много разъяснений дано о духах, о демонических сущностях, об их функциях, какие печати были у этих духов, в каком обличии они приходили, кто они в мире демонов, по нашему пониманию, разделение князей, герцогов, баронов, военачальников и прочее, то есть иерархии духов. Можете их назвать демонами, демоны в переводе даймоны, божества, боги, боги второго плана, почти боги, потому как у них подчинение целой армии. Мы сегодня с вами поговорим о герцогине, и ее называют еще герцог в обличии женщины, но правильнее будет герцогиня, которая занимает 56-е место среди списка духов в средневековых гримуарах колдунов. И зовут ее Греморой или Гаморой. Но мы ее можем призвать и как Гаморой, как Гамория, как Гремори. В любом случае, это один и тот же дух. Она появляется в образе прекрасной женщины, роскошной, вся увешанная золотом, серебром, каменьями. Чаще всего приходит на восточный лад, и рядом с ней верблюд. Верблюд удачи называют. В древние времена у богатых купцов часто можно было увидеть либо такой вот, сейчас мы называем куклы, тогда их называли чуры, на Руси чуры, нечто, изображающее кого-то. Это могли быть маленькие верблюды из камня, из дерева, из меха сделанные, то есть такие куклы или статуэтки верблюда. И таким образом это был некий такой тайный знак, знак демона Гамории, демона удачи, роскоши, денег. Почему именно к ней обращались? Она покровительствует всем богачам мира. Она дает те идеи и возможности и призывает в жизнь тех людей, которые могут помочь обрести сокровища, подняться. И неважно, этот человек заслуживает или нет в этом случае. Она дает тем, кто ему нравится, то есть ей нравится, кто почитает ее, кто к ней относится с уважением и правильно призывает ее. Демон, обладающий ясновидением, знающий потребности человека, тайные страсти, тайные желания, дающая демоница, баронесса, извиняюсь, неправильно сказал, значит, герцогиня, да, Гамори, помогающая женщинам найти богатого жениха, если у них цель только богатство. Поиск кладов, поиск тайных сокровищ и в прямом, и в переносном смысле. Помогающие в лотерее. Но вот этим я увлекаться вам не советую, потому что все-таки лотерея — это бесплатное то, что ты не отдал взамен. Поэтому особо увлекаться вот этими легкими деньгами не стоит. Лучше вообще не увлекаться. Она обеспечивает, то есть дает возможность человеку получить большие деньги, большие возможности за короткий срок. Она может влюбиться
в мужчину и в женщину, для нее нет разницы, она так создана. Если Гамори влюбляется, то она часто приходит во снах. Но этого пугаться не нужно, это не дух, который прицепится к вам и не отцепится. Поэтому, если она начнет к вам приходить, это значит, вы ей очень нравитесь. И она будет еще больше вам показывать, как достичь богатства. Те, которым дана магия, которые изначально рождены для того, чтобы колдовать, Гамори помогает лучше познать свое ремесло. Но давайте те, которые себя возомнили колдунами, не кинутся ее призывать, потому что могут получить по голове. Это вы и другим можете говорить, что вы одаренные и потомственные. Но для себя, если вы знаете, что это не так, рисковать не стоит. Она хранительница западных врат. Ее стихия вода. Планета-покровитель Венера. Любимый цвет золото, медь. Значит, растение пажитник. И цвет чаще всего зеленый. Ее изображают, часто изображают на восточный манер, в длинной такой платке, длинном, как арабку. Похоже больше, как из восточных сказок. Благовоний, сандал, роза. И, скажем, знак зодиака, под которым родилось это демоническое божественное создание, это весы. Итак, вы должны разложить предметы роскоши, украшения на алтаре с 00:00 до 00:03 ночи. Вот это время выбрать. Вы должны сесть рядом с алтарем, зажечь 6 свечей восковых черных свечей. Я сейчас это все не показываю, потому что не вижу смысла это все сейчас делать. Я вас учу, как это нужно делать. У меня тут Рыжик пришел, мурлыкает. Все, Рыжик, спи. Зажигайте эти свечи. Нужно посреди, вот полумесяцем ставите свечи. Посредине ставите вино. Дорогое, хорошее вино. Бокал наливайте, ставите это вино. Говорите 6 раз. После чего нужно оставить догореть эти свечи. Оставляются маленькие огарки свечей. Погасите эти огарки свечей. Вино оставляете до утра на алтаре. И на следующий день просто выливаете, а свечи просто выкидываете. Но я хочу вам сказать, что после этого ритуала, если она вас услышала, если вы правильно сделали все, что нужно, значит, после первого ритуала к вам начнут приходить идеи, которые вам будут помогать. Вот те идеи, которые вам в голову придут, это подсказка от нее. После второго ритуала проводите этот ритуал раз в неделю до того момента, пока не увидите уже явные результаты. После второго проведения ритуала обычно происходит следующее. Значит, вино можете оставлять и наливать все время, да. Не обязательно новое покупать, но если закончится, нужно купить. После второго раза проведения ритуала приходят нужные люди, которые начинают вам помогать. После третьего вы начинаете чувствовать, как ваши дела идут в гору. И вот так до бесконечности. Финансовые вопросы помогают решить. Еще раз вам объясняю, это только люди, которые уже 2 года на моем канале делали мои работы, получали результаты, знают, что и как. За этот ритуал нужно достойно откупиться после. И я не буду говорить, каким образом. И если человек равноценно это не сделает, то все, что ему дали, постепенно начнет уходить и обнуляться. Потом не обижайтесь, что вот так получилось. Как откупиться, я не буду каждый раз говорить. Решайте сами. Потому что мне надоело как бы это все объяснять снова и по новой. И вот тем более те люди, которые 2 года знают мой канал и мои работы, им объяснять ничего не нужно. Запомните, вы призываете демоническую сущность, сильную сущность. Да, духа. Духом называют ее. Она дух. Все они духи, все они сущности. Но это дух высшей иерархии. Поэтому
такие силы, если что-то дают, они требуют равноценного. Почему передается что-то, почему отдается духом и силам? Не ваши деньги нужны и материальное благополучие. Им нужно видеть вашу оценку. Когда вы оцениваете их труд и откупаетесь за их труд, это идет некий такой бонус в их копилку Вселенной. Их эгрегор, их силовое поле усиливается, пополняется. Понимаете? Именно поэтому сказано, что нужно обязательно отвечать, отдавать взаимно что-то. Сегодня у нас зрительница сказала замечательную вещь, написала под роликом. Хочу вам начитать. Одну секунду. Здесь у меня. Так, Рыжик, не мешай мне. Не позволяй себе брать от жизни больше того, что ты даешь ей сам. Когда чашу весов, на которой положено то, что ты дал, перетянет чаша получаемых тобой благ, пойдешь к низу и ты. Кассиэль. Написано, цитата. Я думаю, что это правильная цитата. Вы согласны? Поэтому дальше продолжать не будем. Итак, заговор следующий. Я прочитаю один раз, потому что это не зазыв, это не вызов ее, и поэтому не стоит слишком увлекаться. Лучше я один раз прочитаю для вас, чтобы вы переписали. О герцогиня Гремори, великая госпожа, обитающая у западных врат хаоса. Еще раз. О герцогиня Гремори, великая госпожа, обитающая у западных врат хаоса, любительница роскоши, хозяйка верблюда удачи, роскошная госпожа. Тебе подчиняются богачи мира, цари перед тобой падают ниц. Ты хранительница дверей в богатую жизнь. Тебе принадлежит дорога процветания. Ты дарительница сладкой жизни. Возьми меня за руку и веди в храм богатства и могущества. Одари меня богатством и роскошью. Открой мою дорогу к процветанию, чтобы получить все мои мечтания и желания. Я хочу быть в числе твоих подопечных. Подари мне тысячи возможностей. Открой тысячи дорог к процветанию. Приведи ко мне тысячи полезных людей. Подари тысячи гениальных идей. О, герцогиня, покровительница сильных мира сего, подари мне богатую, роскошную жизнь. Славься, великая герцогиня Гремори. Антаса, Ши Гремори, Онтча. Склоняю голову перед тобой. Да будет так. Как провести, каким образом, я уже объяснила. И не переживайте за откуп, потому что она вам даст столько, что вы даже не заметите этот откуп. Но сделайте все правильно, как положено. Когда у вас начнет это процветание, вы откупитесь. Некоторое время не нужно ее призывать, потому что вы ее уже призвали, она с вами рядом. Но время от времени стоит обновить это, чтобы поддерживать или приумножать то, чего вы уже добились или добьетесь. Всем удачи!